Всем привет! С вами Наташа, и сегодня мы с вами будем делать вот такой камин своими руками. Чертеж я сделала сама в Word, поэтому за мои старания поставьте, пожалуйста, лайки и подпишитесь. Итак, с чего мы начнем? Материал, с которого я делала, это Техноплекс, кажется, называется. Чем он мне понравился, это тем, что он довольно-таки плотненький. Размеры у него 600 на 1200 и толщина 2 сантиметра. Так, хочу сказать, что эти размеры я переделывала несколько раз, и кому нужны вот именно мои размеры, чтобы не мучиться с тем, как все это построить, потому что у меня были некие трудности, то что здесь толщина, допустим, 2 сантиметра, и я изначально не расчертила такой подробный чертеж и ошиблась в этом месте с задней планкой. В общем, были свои небольшие недочеты, мне пришлось разрезать, добавлять. Для вас я сделала окончательный вариант, который у меня получится. Я уже вырезала все эти детали. Чтобы вам было легче вырезать, я вам покажу размеры, которые нам понадобятся. Вот все размеры. Столешницу вы выбираете сами. Заднюю часть топки вы делаете из остатков, ее будет не видно все равно. И на левой и правой стоечке, вот здесь, на рисунке я не стала рисовать, но я сделала вот перед этой стяжкой еще стяжечки вот здесь, и сзади, внизу, здесь и здесь. Начала я свое изделие, так сказать, со стоек, с левой и с правой. Для этого мне понадобились размеры вот эти вот. То есть получается у нас 220 на 800, 235 на 800 и 200 на 800. И то же самое с этой стороны. Короткие части мы будем внутрь клеить. 235 это у нас будут вот эти передние части стоечек. И 220 это будут боковые части. Почему здесь размеры разнятся? Потому что мы сзади будем ставить стяжечку. Она будет высотой 190 и длина у нее будет 940. И чтобы нам провести эту стяжечку, как я уже говорила, толщина у меня 2 сантиметра, мне нужно сделать от этого размера отнять 2 сантиметра, чтобы у меня получилась вот эта вот часть, чтобы я поставила стяжку. В принципе, размеры здесь все вы видите. Ссылки на них я оставлю в описании под видео. И чтобы вам было проще расположить изделия на чертеже, на листах, я сделала вот такие пометочки. Всего у меня ушло 5 листов. Еще раз повторяю, длина у меня была 1200, ширина 600. Эти расчеты я тоже оставлю все в описании под видео. Можете делать скриншоты, кому удобно. Качество может немножко испортиться, поэтому я оставлю в описании все равно. Так, с чего мы начнем? Я вот расчертила на листе и то же самое перенесла на лист Техноплекса. И потом я это все разрезала. Я уже сделала все детали. Вот деталь. Всего мне получилось 16 деталей. Но столешницу я еще не вырезала. У меня остался кусок. Я еще не думала, какого она будет размера. Значит так. Начну свое изделие со стоек, как я уже говорила. Стойки у меня будут 2 штуки. Соединяться этой деталью, задней стяжкой, нижней стяжкой. И здесь у меня будет под этой частью камина у меня будет, как бы сказать, потолок топки, верхняя часть топки.
Ее здесь я тоже нарисовала. Вот, может быть, так лучше видно. Вот она, эта часть будет, это потолок. И сверху я одену столешницу. Ну, давайте, если вы будете делать вместе со мной, смотрите размеры, закупайтесь материалом, расчерчивайте, вырезайте. И мы с вами встретимся, когда я уже буду делать боковые стоечки. Я уже сделала боковые стоечки, разрезала. Здесь, как я говорила, добавила стяжку. Длина у меня 195 и толщина 5 сантиметров. Но я это все делала с обрезков, поэтому не обязательно здесь прямо в размер делать. Главное, чтобы этот размер у вас был 195, если вы делаете по моим размерам. Внизу у меня такая же стяжка. Все это дело я склеивала клей-пистолетом. Единственный косяк, который у меня получился, изначально я начала делать строительным клеем-пистолетом. И он у меня очень сильно съел материал. Здесь получились такие дырки, но я их заклеила потом обычным клей-пистолетом для творчества. Он не плавит материал. Дополнительно я скрепляла все зубочистками. Так, здесь у меня точно такая же стоечка. Вот, как я говорила, 220 у нас по этой стороне, 200 по этой стороне. Эта часть у нас будет лицевая, и мы накладываем как бы вот так. То есть вот эта вот часть лицевая. Вот так у нас с этой стороны. Кстати, все детальки я подписала, чтобы мне было легче собирать. Вот у меня подписано. Так, ну стоечки у меня готовы. Сейчас я скреплю на зубочистке заднюю часть. Топку начну делать. Посмотрю, чтобы у меня все было хорошо по размерам подходило. Так, вот смотрите. Я скрепила пока все на зубочистке, еще ничего не приклеивала. У меня все на зубочистках. Мне нужно было проверить размер, чтобы все подошло. Есть, конечно, некоторые косяки, там небольшие зазоры, но я думаю, что это все закроется, это вообще ничего страшного. Значит, вот как выглядит верхняя часть топки. Сверху мы ее закроем вот этой частью. Вот так это будет выглядеть. Ой, я ее не прикрепляла. И заднюю часть я закрою потом вот за эту стеночку, от этой до этой стеночки. Я просто закрою обрезками. Вот одна у меня уже есть часть. Здесь я тоже все прикреплю, все приклею. И дополнительно оставлю зубочистки. Уже после того, как склею, я вдену зубочистки, чтобы удержалось лучше. Я склеиваю, и мы с вами встречаемся. Ну, я склеила детальки. Вот стяжечка у меня. Вот эта часть внутренняя. Здесь мне пришлось немножко подрезать, потому что ножиком, когда листы режу, не всегда получается ровно, и листы немножко идут наискось, поэтому кое-где я подрезала. Вот так пока получается. Сейчас буду делать подиум, основание. Склею и покажу. Все, я склеила подиум. Теперь осталось зубочисточками его еще дополнительно прошла. Теперь осталось собрать подиум, приклеить к нашему основанию. Я доклеила свой камин. Вот так вот у меня получилось. Как я уже говорила, что я ошибалась в размерах, у меня получилось много маленьких деталей. Мне их пришлось склеивать между собой, чтобы не покупать еще один лист. Лист я покупала 135 рублей, по-моему, да. Вот на весь камин у меня ушло ровно 5 листов. И вот остатки, тоненькие полосочки.
Столешницу я пока не приклеивала. Я сначала куплю плинтуса, посмотрю по размеру, как они будут смотреться, а потом уже обрежу столешницу под размер. Ну, а на этом у меня видео заканчивается. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем, кому понравилось и было полезно мое видео. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.